Меня зовут Елена Малышка, я косметолог с частной практикой. Мне 51 год, и я имею самую красивую профессию в мире. Решение, наверное, потому что я люблю красоту. Я люблю, чтобы все было вокруг красиво, и все были красивы. И если у меня есть такая возможность нести эту красоту, я решила, что я это могу, хочу, я это делаю, и я очень люблю учиться, развиваться, не стоять на месте. Мне эта профессия позволяет э, даже саморазвиваться и, соответственно, делать женщин красивыми и здоровыми, как морально, так и физически. <музык> Результат э, отдача моих пациентов... Э, взаимосвязь с ними. Это работа, которая в большинстве случаев с моими пациентами годами уже сложенная. И когда я вижу результат и сияющие глаза, для меня это многое что значит. А у меня есть свои, скажем, пункты, на которые я обращаю внимание. Это страна-производитель сколько лет эта косметика на рынке, на всякие премии, награды, на самое главное, качество, результат от, этого, от этих средств, на ароматы и, наверное, на то, как это как любовь с первого взгляда. Ты э, видишь бренд, ты видишь упаковку, ты видишь э, все, что это окружает, влюбляешься и несешь это в свою работу. 12 лет со Скиндором. Это и есть любовь с первого взгляда. Я увидела в этом бренде все, чтобы он у меня стал одним из основных в моем кабинете. Здесь мне нравится все, абсолютно. И 12 лет это косметика, благодаря которой я закрываю множество проблем своих пациентов. самая любимая моя линейка в скиндоре это конечно же анти это премиальная линейка это корректив я была на презентации в Барселоне этой линейки поэтому э, из первых источников я знаю как она работает и э, вот это любовь а последующие линейки которые появились у этого бренда все прекрасные, все хороши. И за что я еще очень сильно люблю этот бренд, что каждый год он выпускает какие-то новинки, которые действительно удивляют, и ты их каждый год ждешь и э, радует то, что производитель не стоит на месте, а держит руку на пульсе и э, дает нам возможность развиваться вместе с ними. Проблемы с, у, с кожей у пациентов до определенного периода, я имею в виду 22 год, были одни, а на сегодняшний день они совершенно иные. На сегодняшний день ко мне приходят пациенты с суставшей кожей. Это стрессы, которые, к большому сожалению, сегодняшняя реалия наша. И стрессы, конечно, повлияли на качество кожи таким образом это чувствительность это обезвоженность сухость это проявление купероза поэтому чаще всего это восстановление это линейки благодаря которым как раз вот можно и закрыть эти вопросы касательно кожи которую только что перечислила это такие как Power C Power гиалуронник Power Ретинол акватерм, который, опять-таки, для чувствительной кожи. Из всех-всех перечисленных, и вообще, когда мне задают клиент вопрос, чтобы, какая ваша самая любимая линейка, мне мега сложно ответить на этот вопрос. Потому что они у меня все, все на первом месте. Потому что каждая линейка отвечает за свой вопрос и закрывает определенные проблемы. Потребности, не проблемы, а потребности кожи. Больше всего мне бы хотелось озвучить и рассказать свою любовь uh, Power C kit, который я применяю достаточно часто. Это кит, который у меня как палочка-выручалочка. Это uh, программа, которая постоянно в моем кабинете. и очень редко бывает, когда э, ее нет в нем наличие. Благодаря этой программе мы получаем сразу же после первой процедуры сияние кожи. Э, кожа как просыпается. Она прям сияет изнутри, благодаря витамину С, который в стабильной форме э, в, в этой линейке, благодаря э, экстрату асаи, экстрату граната. То есть все вот эта синергия дает потрясающий результат. И это действительно результат, который клиент, пациент встает с кушетки, подходит к зеркалу и говорит: Боже, моя кожа задышала, как же мне хорошо, как мне комфортно. Ну и конечно же, все женщины боятся морщинок, меленьких, маленьких, только что появившихся. Поэтому такие линейки премиальные, как eternal, corrective. Global лифт, они помогают женщинам иметь подтянутый красивый овал лица, и им это нравится, ну и, соответственно, я довольна результатом. Видя э, и слыша своих пациентов, которые сейчас вне Украины и которые сталкиваются с большими проблемами поиска хороших, грамотных специалистов и соответственной косметики, я понимаю, что бьюти-индустрия в Украине очень э, активная. Она растет с каждым годом все больше и больше. И любовь наших украинок быть красивыми и здоровыми, они, э, эта любовь, она просто не позволяет нашей бьюти индустрии останавливаться, поэтому я думаю, что с каждым годом у нас будет все больше и больше э, аппаратных методик, э, умной косметики, как, допустим, в том же э, коррекции, эта линейка премиальная, например, три, до, три дрон, который доносит необходимые компоненты именно в ту клеточку, которая не нуждается в этом. Поэтому за бьюти-индустрией будущее и наши женщины. Я считаю в надежных руках.